Бройлеры хрипят и чихают, чем лечить? Очень часто сейчас можно слышать слово «бройлеры». Цыплята-бройлеры – это разновидность кур, которая в течение 7-8 недель вырастает до массы в 2-3 килограмма. Бройлер – гибрид, полученный путем скрещивания двух других пород куриц. Нередко цыплята-бройлеры болеют в молодом возрасте. Чтобы избежать ранних заболеваний, необходимо правильно ухаживать за птицами, проводить профилактику, распознавать первые симптомы болезни и своевременно начинать лечение. Каждый фермер хочет, чтобы его птицы были здоровы. Когда бройлеры хрипят, возникает вопрос, чем им их лечить. Правила ухода за бройлерами в домашних условиях. Для выращивания бройлеров в домашних условиях существует два метода – клеточный и напольный. При клеточном разведении кур используются так называемые батареи клеток. Это несколько секторов клеток, расположенных в 2-3 яруса. Бройлер – гибрид, полученный путем скрещивания двух других пород куриц. Напольный метод выращивания кур предполагает разведение в курятнике или сарае. Условия содержания при таком методе приближены к естественным. При любом виде разведения птицы нуждаются в грамотном уходе. Комплекс мероприятий по уходу включает в себя качественное питание, чистоту помещения, поддержание комфортной температуры и влажности. Круглосуточное освещение. Важно! Перед заселением цыплят в первую очередь необходимо провести чистку, дезинфекцию и просушку помещения. Размещают птиц из расчета 14-18 голов на 1 квартал. Температура, в которой содержатся птицы, зависит от их возраста. Цыплята, которым меньше недели, нуждаются в теплоте больше всего. Температура для них поддерживается в промежутке от 32 до 35 градусов. Со второй недели температуру можно постепенно понижать до 30 градусов. Птенцы в возрасте 15-20 дней уже комфортно себя чувствуют при 28-26 градусах. С третьей недели температуру можно опустить до 20 градусов. Важно! У цыплят неразвитая система кровообращения, и для предотвращения переохлаждения брюшка нагревают не только воздух, но и почву или подстилку, на которой находятся птенцы. Эту процедуру можно считать профилактикой простудных заболеваний. Для обогрева помещения используют промышленные или бытовые обогреватели, инфракрасные лампы. Влажность важно держать на уровне 60-70%. Птенцам необходим свежий воздух, нужно организовать вентиляцию и приток чистого воздуха. На первой неделе цыплятам необходимо круглосуточное освещение. Начиная со второй недели, световой день можно постепенно укорачивать до 14-16 часов. На первой неделе цыплятам необходимо круглосуточное освещение. Кормление бройлеров должно отличаться повышенным содержанием витаминов и белков. В домашних условиях в качестве корма используют сухие зерновые смеси. К ним с целью обогащения добавляют яичный порошок, минеральные подкормки и витаминные комплексы. Обычно сухую смесь смешивают с жидкой основой, называется такая масса мешанкой. Важно! Для лучшего переваривания и усвоения пищи в еду добавляют мелкий гравий, песок или ракушки. На первых днях развития птенцу необходим качественный, богатый углеводами и белками корм. Смесь из ячменя, пшеницы, кукурузной муки запаривают на воде. Первые 5-7 дней молодым бройлерам необходимо обильное питье. Воду дезинфицируют марганцовкой для обеззараживания и дезинфекции. В рацион недельных цыплят добавляют зелень, тертую морковь и творог. Для профилактики заболеваний в воду добавляют витамин С и Е. Обогащенная витаминами вода обладает антиоксидантными свойствами и защищает клетки организма от повреждений. Когда бройлер окрепнет, можно постепенно добавлять в дневной рацион тыкву. На второй неделе организм растущего бройлера крепнет, поэтому можно постепенно добавлять в дневной рацион тыкву, вареный картофель, черный хлеб. Разнообразить мешанку трехнедельного цыпленка можно молочными продуктами, обогащенными белком. Добавляет и другие продукты животного происхождения, ливер, костная мука, рыба. Мешанку можно запаривать не на воде, а варить на мясном или рыбном бульоне. Продукты должны быть качественными и свежими. Месячные животные считаются взрослыми. В их рацион можно добавлять практически любые продукты, потому как куры неприхотливы к питанию. В качестве сухой основы для мешанки можно использовать бобовый, горох, фасоль, овес, сою. Жидкой основой может быть подсолнечный жмых или рыбий жир. Из овощей добавляют свеклу, капусту, салат. Иногда в пищу добавляют мелко нарезанное вареное яйцо.
Источником кальция служат яичная скорлупа, мел или специальные кальциевые добавки. Важно! В кормушке должна находиться только свежая мешанка. Каша должна быть съедена птенцами максимум в течение часа, иначе она испортится. Употребление испорченных продуктов подрывает иммунитет молодых бройлеров. Если цыплята не успевают все съесть, порции уменьшают. Если наоборот корм употребляют пищу быстро, дозу увеличивают. Чтобы снизить риск заболеваний молодых кур, поилки и кормушки регулярно чистят и моют. Симптомы простуды у бройлеров. Простуда не относится к смертельно опасным заболеваниям, но ее осложнения опасны для молодых курортов. Для куриц, несущих простуду, опасно прекращением яйценоскости. Серьезно заболевшие бройлеры могут даже начать дохнуть. Симптомы простуды: при единичном случае заболевания в курятнике существует риск, что заразятся остальные бройлеры. В избежание распространения простуды на все поголовье заболевания необходимо своевременно выявить и предотвратить. Первые симптомы, указывающие на простуду у цыплят: чихание, кашель, шумное дыхание, свист, похрипывание, клокотание, потеря аппетита. Приоткрытый клюв, выделение слизи из носа, насморк, слезятся глаза. Простуда может быть спровоцирована сквозняками, низкой температурой воздуха, плохим питанием, дефицитом витаминов и минеральных веществ. После выявления симптомов у птичников появляется вопрос, чем лечить горло, когда бройлеры хрипят, клокочут и кашляют. Лечение простуды у кур и бройлеров. Часто заводчики задаются вопросом, что делать, если куры хрипят и кашляют, чем им их лечить. Когда куры и бройлеры чихают, следует принимать срочные меры по лечению. Заболевшего бройлера сначала отсаживают от остальных птиц, чтобы не допустить заражения всего поголовья. Помещение, в которое пересаживают заболевшего, должно быть сухим, чистым и, самое главное, теплым. Заболевшего бройлера отсаживают от остальных птиц в отдельное помещение, температуру воздуха поддерживают выше отметки плюс 20 градусов. Если чихание только начало появляться, рекомендуется припудрить птице нос порошком стриптоцида. Порошок предотвращает проникновение инфекции дальше в бронхи. Бройлеры хрипят и чихают, чем лечить сначала. Лечение начинается с дезинфекции помещения, в котором содержится больной бройлер. В качестве дезинфекции используют скипидар в смеси с хлорной известью, люголем или йод-3-этиленгликолем. Дезинфекцию проводят как минимум 1 раз в день. Эффективен народный метод лечения отваром крапивы, настоем листьев малины, смородины, липы. Размещение ароматической лампы с эфирными маслами эвкалипта в шалфе ускорит процесс выздоровления. Конечно, лучше не заниматься лечением народными методами, а сразу обратиться к ветеринару. Ветеринары рекомендуют применять антибиотики для избавления от простудных заболеваний. Если болезнь протекает тяжело, курица продолжает открывать клюв, когда дышит и хрипит, то следует прибегнуть к использованию лекарственных средств: энерофлона, тетрациклина, эритромицина, метронидазола. Обычно курс лечения антибиотиками не превышает 7 дней. По необходимости можно продолжить лечение препаратами, но только после 3-дневного перерыва. Лекарства растворяют в воде для удобного употребления. Птиц поют лекарством через поилку, пипетку или шприц без иглы. Лечение бройлеров: для восстановления иммунитета курам дают комплекс витаминов и минералов. Профилактика простудных заболеваний кур и бройлеров. Гораздо проще предупредить заболевание, чем его лечить. Для этого необходимо регулярно проводить профилактические мероприятия. На заметку: 1 раз в месяц птицам дают слабый раствор перманганата калия для дезинфекции. Также необходимо дезинфицировать и помещение, в котором содержатся животные, проводить уборку, чистку и мойку. Правильное и сбалансированное питание обеспечивает устойчивость к болезням. Корм, обогащенный витаминами и минеральными веществами, укрепит иммунитет бройлеров. Птицы нуждаются в витаминах А, D и Е. Необходимые минеральные вещества: кальций, магний. Ежедневно следите за птицами. При обнаружении первых признаков заболевания у одной из особей немедленно изолируют ее. В начале заболевания у кур слышен хрип, который сопровождается кашлем и чиханием. Птица начинает задыхаться, может появиться свист на вдохе или выдохе, в горле начинает клокотать и булькать. Обратите внимание: молодых птиц сначала содержат раздельно от взрослых особей, чтобы избежать массового заражения всех птиц. Новая партия кур в течение 10-14 дней крепнет.
Если за это время не проявилось чиха, хрипа и других симптомов, цыплят переселяет к основному поголовью. Ответы на распространенные вопросы. Не всегда хрип и кашель – признаки простуды. Нередки случаи, когда птица во время приема пищи подавилась зерном. Что делать, когда птица подавилась? Если что-то застряло у нее в горле, она начинает сильно вытягивать шею, чтобы было легче дышать. Если птица подавилась и не может самостоятельно избавиться от застрявшей пищи, нужно ей помочь. После того, как причину стронена, птичке дают средство нистатин для предотвращения воспалительных процессов. Почему у птицы может пропасть голос? Исчезновение голоса – это признак того, что у животного забит зоб. Что делать, если у бройлера нет голоса? Нужно проверить клюв и горло на наличие посторонних предметов, затрудняющих дыхание. Ветеринар осматривает цыплят, можно заметить, что некоторые курицы зевают. Что делать, если курица часто зевает? Зевота и вытягивание головы говорят о воспалительных процессах в зобе. Что необходимо предпринять, если начинается воспаление? Начинает лечение специальными куриными противовоспалительными средствами и бронхолитиками, которые можно приобрести в ветеринарном магазине. Эффективное противовоспалительное средство – энрофлон. При осложнениях лечения продолжают антибиотиками. Сильный антибиотик байтрил уничтожает очаг воспаления. Что необходимо предпринять, если курица икает? Икание указывает на болезнь пастереллез. Высокоэффективным средством лечения является средство Тилан. Тилан растворяет в воде, раствором поет курортов. Закрытый клюв наталкивает на мысль о том, что птице его больно открыть. И, скорее всего, уже начались воспалительные процессы. Если своевременно не начать лечение, птицы могут заражать друг друга и начать постепенно гибнуть. При грамотном уходе за полгода можно вырастить крупного бройлера с большим количеством качественного и вкусного мяса. В принципе, бройлеры неприхотливы к условиям содержания. Соблюдение правил гигиены, разнообразие пищи, профилактика заболеваний и сезонная вакцинация – залог успеха. В некоторых случаях, если птица заболела, ее проще забить на мясо, чем тратить время и силы на лечение.